А вы знали, что в центре Екатеринбурга есть мастерская, где оживают игрушки? Заходим в ТЦ «Гринвич» с главного входа со стороны улицы 8 марта. Поднимаемся на 3-й этаж и идем вдоль ресторанов в сторону кинотеатра. Ищем вывеску «Мастерская Филиуса». Она рядом с Фэнтези-градом. Это почти 100 квадратных метров волшебства и уюта. Здесь ты можешь создать своего друга и прошептать заветное желание в отдельной комнате для уединения и тайных встреч. Сохраняйте маршрут и приходите за плюшевым другом в мастерскую Филиуса.